Пиздец, нахуй, блядь, пиздец. С корнем, блядь, все, пиздец. Там забор поломался, здесь забор поломался. Что делать? В натуре надо вот так вот это снимать и выкладывать, чтобы знали бы. Здесь все деревья переломались. Пипец, сколько ущерба, это я не знаю, это кто восстанавливать будет. Здесь вообще нам весь забор переломало. Все сломало нахрен. Звонили, просили, уберите 2 дерева, ни хера. Ужас. Ты жанки снимаешь? Ну да. Жанки. А что не спилили? Не спиливали? Кошмар. Когда кого-нибудь предают, Газовую трубу сломала нафиг пополам. Короче, все тут. Ужас там. Это хорошо, что дом далеко. Это капец. Дом не задело, там все.